Всем привет! Сегодня нам ветер включили, 8 марта сегодня. Солнца нет, пасмурно, дождь льет. У нас каждый день то дождь, то снег, то мороз. На улице каток Медео. Ветер сегодня сильный, до 13 по прогнозу. Ветер сегодня энергию мне кидает домой. Свет отключили у нас на улице. Слышите, он тарахтит генератор. На дороге тут у нас каток Медео. Он генератор у соседей тарахтит. Там у нас как свет отключают. Ветер сильный был. Сейчас посмотрим, что там у нас. Что там у нас ветер дует. Что он тут у нас дует. О. Вот сегодня порывы сильные. Видел до 30 ампер. Но если два ветрогенератора вместе работают, но они не всегда вместе там. Китаец на короткой мачте у нас. У нас короткая мачта. Вот она. 4 метра. Видите, сейчас он пока. Ветер тут завихеривает из-за дома. Ветер южный. Оттуда с той стороны. И он на него сюда редко попадает. Но если попадает, то сегодня я видел 8 ампер он сегодня закидывал. Сегодня хотел вам маленько статистики показать. Вот у нас сейчас 225 киловатт, а в конце ноября было 173. Ну вот больше 50 киловатт за зиму у нас пришло ветра. Ну ветра не так много у нас, вот тогда в ноябре ветер был сильный, да сейчас. А остальные-то ветра так себе там 6, 7, 5, 6, 7, 5. Так, не часто. Ну, как-то так. Вот всего лишь за зиму 50 киловатт. Ну, еще весна. Сейчас каждый день ветра. И поэтому у нас еще ветра придет много. Но летом нету у нас, считай. Инвертор у нас вот работает. У нас вот нагрузочка. Аккумулятор и лифер у нас заряжены на 93%. Вот он наш ящик с раздутым лифером. Зиму перезимовал. Отлично. Просто прям супер. На морозе. У нас тут мороз у меня в гараже 15 до 20 градусов доходил в лютые морозы. И он четко с подогревом. Вот он у нас тут подогревчик. Он там работает. Там пленка. Он включается по заданной температуре. Все отработал. Все отлично. Сегодня у нас солнца нету. И вряд ли сегодня будет у нас. Вот. А ветер у нас сегодня вот так вот жарит. Сегодня будет весь день ветер сильный. Если даже сегодня свет вырубило. Давно не выключала свет. Но вот так вот там генератор тарахтит за стенкой. Мешает, конечно, нам. Они взяли трубу выхлопную, вывели в эту в простую трубу. И у нас тут грохот стоит тут на улице. Из-за соседского генератора, из-за этого. Ну, порывы не так часто приходят, но есть. Есть, конечно. Вот так сегодня. У нас тут китайская скала. Если ветер дует сюда, на него попадает, то он у нас сегодня до 8 ампер я видел. Если что, я включу там потом. Посмотрим, как там у нас будет. В конце видео посмотрите, я включу вам там вставочку. Посмотрите, как там. Ну, до 30 ампер сегодня я видел. То есть неплохо кидает. И литий заряжен. Ну и на расход тоже там. Там на подогрев воды энергия уходит у нас. Но вот сейчас только большой работает. Китаец пока молчит. Ну так-то я думаю неплохо все равно. Но не всегда. Порывы есть. Бывает очень суровые. У меня трекера эти сильно теребит с солнечными панелями. Страшно прям смотреть. Переживаю сильно. А что делать? Вот эта скала китайского ветрогенератора. О, видите, как он его рвет.
Врет и мечет. Ну, сегодня вообще прям ветер, прям мама не горюй. Беснуется. Неимоверно. 8-9 даже ампер китаец сегодня выдает. Представляете? Общее у нас тут даже он бывает за 30 прыгает. Это общая вот эта шкала 30 амперная. Ну, большой до 27, ну и китаец иногда подкидывает. Бывает за 30 прыгает все.